том, что у нас сейчас вот здесь совсем рядом еще один концерт в молодежном клубе, да? В центре. Там какие-то собираются какие-то журналисты. В общем, мы там должны быть с половины 9, поэтому... Асфальт спой, там уже не знаю. 10 минут до 9 сейчас. Успеем. Веселенько напоследок. Время есть еще. Нравится.